Делают. Ну да. Стоять еще, Не бить, не молотить. Ну то есть доказать, что мы все-таки боремся за справедливость, за честность. Пока не добьешься, с Майдана не пойдем. Никогда. Я к вам Петр Михайлович, вы кто? Киевлянин короной Печерский. Киевлянин. Да, родился и вырос на Печерске. Войну оккупацию здесь пережил. Точно на Печерске? Да, в прилиде стол суду мне а дом. Вы Не западенец? Нет, ну, не, разве я походу западенец? У меня акцент на то. Нет, я просто люди же, говорят, да ерунда. Говорят, я все равно смотрите, киевлями. мусор засрали Киев. Какой это мусор? Это, это бандиты. Лагерь, лагерь. Это прикупили, это, это не киевляне. У них, понимаете, говорят, киевляне, совсем дикция не такая, как они там. Какая-то, да, потому что мне надоело то такого, Так киевляне говорят в жизни, понимаете. Я, к сожалению, что я не попал. Я им сказал, я пару слов. Собрали чайку лейку, заплатили ее. Они просто не тут там рисуют хорошую погоду. До конца будем стоять. Лучше ну, умереть, Я сказал русскому радио, дайте мне две гранаты и автомат. Я мне 75 лет, так я ну, так, ну, ну, знаю за что, за детей, за внуков, но вот эту банду что терпения нет. Проработал 42 года. А и, кем работал? Инженером, старшим ведущим инженером. Как? как? да. да. Ты не спортсмен, не экстремист? Нет, ну что вы, я, как я глядь, какой, какой я экстремист? Ну вы даете. Ну, реально там все молодчики просто. Да это ерость какая-то. Я ухожу каждый день по три часа сколько лет эти 75. 75 лет. Да. И помню, как немцев там вешали в Дома по Союзу. Не мама водила, мы было там 5 лет. 6 В 45 году. Так что я говорю, их и не знаю, Никаких там бендеровцы, какие мы но западные приезжали, Но основные киевляне здесь. Мы поддерживаем как можем, чем можем, приносим. Так что будем стоять до конца. Я правый сектор» поддерживаю. Вот и читайте газету Правый Так. Да. Ось ну, така у нас альтернативна трансляція з Майдану Незалежності. Позаду виступав Валерій Паскан, е, е, громадські лідери Майдану, а тут у нас просто люди, які прийшли от, сидять на пеніочку і читати газету. И поддерживаю, да? Да, ну, потребуешь душу. Руководитель, когда вы выступает. руководитель. Да. Хорошо, все, Ну, все, классно. Это Мы у вас на Печерске, там, базируемся Детки. на Суворово. Приходите а -а -а -а. в гости. Ясно. А я потом еще в саду. Нет, дом был частный. Где рос, сам же сам их Позже. Район. Дом. В 50-м году сняли, а на бастионные дали. А сейчас на виноградах. Да какая разница, что в душе. Уже надоело так же, жить нельзя, что это за нищета. Что туфли не можешь купить себе, и костюм не можешь купить. И меня спрашивает русского я да, что вы стоите, -то? я говорю, ну, я 42 года проработал. И я думаю, господи, как же мне туфли купить, я сейчас умру, не дай бог. Там у туфлей даже нету, и костюма нету. Вот это проработал, что называется, 42 года. Ну, ну скажите, можно так жить? Так какой смысл такой жизни? Да лучше не жить тогда. Лучше отдать что раз... До, до конца или победим или или сляжем тут и все будем стоять до конца до полного слава Украине я думаю что для дачи зараз э, зала зловить и некий кричали Герой слава вот такие классные человек правда привет Саме наш канал це є канал Майсько абон це просто ви унікально. <ривіться> можна сказати місцево. Кожна неділю проходжу на вічі, бо інший день не можемо маленька дитина. А так? Все зрозуміло. А ви божна тримаєте свою марку. А то як виведете, це унікально. Дякую. Отже, власне, ми на майдані Незалежності. І там зараз виступають е, різні громадські лідери. І в нас є сенс поки що поспілкуватися з простими людьми, які прийшли хтось послухати, а хтось принципово не слухати.